Представляем вашему вниманию новинку от компании EasySteam. Отопительная печь-камин Monfort с высоким КПД и номинальной мощностью 8 кВт. Камин предназначен для обогрева жилых и общественных помещений объемом от 80 до 160 кубов. Представляет собой металлическую сварную конструкцию с элементами из натурального камня, которая позволяет накапливать и удерживать тепло. Компактные габариты и эстетичный современный внешний вид позволяют органично вписать печь в любой интерьер. Большое панорамное стекло топочной дверки придает камину стильный вид и позволяет насладиться красотой горения живого огня. Подовая конструкция, в которой отсутствует зольный ящик, и трехсторонняя подача воздуха для горения позволила добиться высокой температуры и частоты горения дров. В верхней части камина встроен тепловой конвектор, который повышает скорость прогрева помещения и увеличивает теплоотдачу за счет дополнительной конвекции. В нижней части конструкции печи камина предусмотрено подключение притока воздуха напрямую с улицы, что наиболее актуально для помещений с плохой вентиляцией. Наиболее подходящим топливом для печи камина являются сухие дрова лиственных пород размером до 23 см или качественные топливные брикеты из прессованных опилок. Максимальный размер разовой закладки дров составляет 2,5 кг, время прогорания которой более часа. Ранее камины устанавливали лишь в загородных домах, но сегодня любая гостиная с хорошей площадью способна вместить в себя данный арт-объект, который выполняет отопительную и декоративную функцию. Камины, как дизайнерское решение, позволяют избежать однообразия в интерьере, придать особую, расслабляющую, уютную атмосферу